Почему копирование конкурентов — это ошибка? Иногда вы задаете очень интересные вопросы. Если честно, я зависла, потому что а разве это ошибка? Всю жизнь праймгейт копировали, вплоть до креативов. И плохо ли было тому, кто копировал? Нет. Плохо ли было праймгейту от этого? Нет. И таких примеров в целом на рынке очень много. Все друг друга копируют, все друг с другом соревнуются. Вопрос в другом. Какая у компании стратегия? Тот, кто копирует, он отстает в плане продуктовых решений. Но он может за счет инвестиций, за счет другой команды бизнес-процессов выигрывать в плане оборотов, клиентов и так далее и тому подобное. Тот, кто задает тренд, находится в самой уязвимой позиции. Особенно если собственник визионер, ему сложнее всего, потому что ему нужно пробивать башкой рынок и доказывать, что этот продукт имеет место быть. Я работала в таких компаниях. Это тяжело. Поэтому, если вы принимаете решение о копировании конкурентов, ну, знаете, есть такой мем: списывай, но не точь-в-точь. Вот это про вас. Нет ничего плохого в том, чтобы опираться на чужой опыт. Но ваша виртуозная позиция будет в том, чтобы, опираясь на чужой опыт, вдохновляться, перерабатывать его и создавать свое. Вот тут хорошо, тут молодец.